Был взрыв не один, прилеты были. И у девушки вылетели окна, а взрывов было очень много. Помогли вот пленку, стекла повылетали у девушки, у Ины, и пришел взять ей, и вынесли ей трохи страшно, потому что она не знала куда идти. И куда? Сидела. И сидела все вот это, весь налет в квартире. Потом я узнал, что она дома. Раз, потом второй, потом пятый. Бы... На, пятый на третий раз я уже начала в квартире уходить. Я ей теперь объяснил, где, куда идти и куда. Она сидела в квартире. Говорит, на втором этаже может, оно-то не страшно. Вот это повыдевало, я вам ей... Меняла. Я говорю, если что, обращайся, соседка, я тебе всегда помогу в этих делах. А тут она молчит, а в этот раз открыла. Я, ну, Такого нашла работу. Первый раз ее не забыли. взяли, потому что ни на группе, ни на... Ее. из Маля? 23 числа? Она-то она -то жила, то уезжала то это потом я туда, ну, прож... я в брагу. это тетка тет, да, у меня квартира подвела а внучка уехала за границу. за границу и переписала на нее ну чтоб, чтоб прожила, она я. да чтобы ей было держи. и вот она нашла работу и работает